это? Все поет и веселится в ожидании Христа, воплотившись в жизнь земную. Счастье людям он принес. Все сияют, все ликуют. Днесь рождается Христос. Волшебства, мира, света и тепла. Ангел, чтоб оберегал от болезней и невзгод, и Христос оберегал от несчастий и забот. Снег пушинками кружится у окошка моего. Будем вместе веселиться. Елка, праздник, Рождество, день святого Рождества. Мы приветствуем тебя. Сколько радости кругом. Праздник входит в каждый дом. И земля, и небеса славят Господа Христа. Это ночь святая, это ночь спасенья, возвестила всему миру тайну Бога воплощенья. Возвестила всему миру тайну Бога воплощенья. Пастухи у стада в эту ночь не спали. Святый ангел прилетел к ним из небесной светлой дали. Святый ангел прилетел к ним из небесной светлой дали. Страх объял великий тех детей пустыни. Он сказал им: о, не бойтесь, всему миру радость ныне. Он сказал им: о, не бойтесь, всему миру радость ныне. Ныне Бог родился, людям Бог спасенье. Походите, посмотрите на великое смиренье. Вы пойдите, посмотрите на великое смиренье.
я сорвал с календаря лишь 6 января, а по ним дошло Рождество Христово. Что же делать, как же быть? Начались сомнения, что же Богу подарить в день его рождения? Книгу, карандаш, конфету, может быть, коробку эту, мишку, саблю или пушку, но лучшую игрушку. Отложил я карандаш, разве Богу что-то дашь? Но чего у Бога нет, и зачем ему конфет? Он не станет Богу дремать, это тоже не подарок. Против в ящик пушку, саблю, лучшую игрушку. Целый день пошел во сне, и уже почти во сне. Я шепнул до самых слез, днем рождения, Христос! А сейчас мы вам покажем рождественские сценки про зверят. Я маленький желтый цыпленок, а вместо ребячих пеленок вот эти кусочки скорлупки. И нет у меня зимней шубки. И мама куда-то пропала, мне очень холодно стало. Ты кто? Будто шарик на ножках. Совсем здесь замерзнуть ты можешь. А где твоя мама, малыш? И как ты один здесь стоишь? Я маму ищу, что снесла здесь яйцо. Но жаль, что я маму не видел в лицо. Моя мама кошка, и нас у нее 5. Хотел бы я тебя своей маме взять. Но строгая мама всегда говорит, мы кошки, чужих и знать не любим. Какое-то чудо! Ты кто? Ты цветок. А я вот, как видишь, веселый щенок. И мама нас брасом поит молочком. И спим мы под маминым теплым бочком. Но ты на собаку совсем не похож. Это ли не лягушка, не мышь и не ежик, а кто ты и сам не знаешь. Ну вот, убежали котенок щенком. Вот, может, меня пустят. В этот вот дом я вижу окно, там нарядно, светло. Вот клювиком тонким стукнул окно. Цыпленок, дрожишь, поскорее входи. В тепле ты немного у нас посиди. Совсем ты замерз, отогрейся. Вот чай не хочешь, напейся. Поклюсь, что понравится здесь, на столе. Так только не спи, оставайся в тепле. У нас нынче праздник, любимых ребят. Вот видишь, нарядно, мы встали, бряк. В чем ты, сестрица? Что нынче за дата? Я только родился. Да видно, ребята совсем несчастливы. Нет, мама, пропала. И мне очень грустно и холодно стало. Цыпленок, не Божий, а ли ты существо? Родился ты нынче в Христа Рождество. Весни и больше, и мало ждите. Питать счастливым и день на планетах. А маму твою непременно найду. Сейчас же поздравимся и здесь. С Рождеством!
проснется. И на погодняя ночь будет солнце светлее. А знаете ли вы, что каждую зиму в этот день появляется над лесом необыкновенная звезда? Свет ее лучей пробирается в каждую ночь, прикасается к спящим зверюшкам и зовет их на поляну, где звери всегда празднуют Рождество. Здравствуйте, милые звери, скоро уже наступит Рождество Христово. Давайте устроим праздник, у людей будем петь, плясать, веселиться и дарить друг другу подарки. Это хорошо, я люблю подарки. Вот я нашел. Мишка мед ведет у пчел. Медом золотистым бочка переполнена, желтым и искристым петух она пользовалась. Кухарику в ночном лесу, медведю червяка несу. Червяк отличный, вот туда, для Мишки лучшая еда. Прямо запасливый зверек, я зерна запасал просто, и очень много себя, и щедро волку подарю. Вот я и слажно сел его, но зато в подарок огнаю ток. И вот большую кость свою сегодня мышке подарю. Ветка на ветку, прыг-скок. Для Божьей коровки готов подарок грибок. Но что-то Божья коровка задерживает. Фу, а где же белка? Это орех для нее. Это замечательно, Божья коровка. Спасибо за такой подарок. Это мое любимое лакомство. И как ты догадалась подарить мне орех? Хотя ты сама орех не ешь. И тут все звери сразу догадались, в чем была их ошибка. Они подарили друг другу подарки, те, которые им были не нужны. И тогда они подарили друг другу новые подарки. Каждый получил то, что любит. Заяц – качан капусты. Лягушка – насекомых в коробочке. Петух – отборных зернышек. Медведь – бочонок меда. Мышь – кусочек сыра. Волк – ломтик колбасы. Белка – лесной орех, а Божья коровка – каплю цветочного нектара. Все вместе. С Рождеством Христовым! Ночная мгла, Вифлееме утомлена, все погасли огоньки, только в поле отдалённо не дремали пастухи. Вдруг раздался голос нежный, трепет пастухов объял, и в одежде белоснежной ангел Божий им предстал.
Божий предстал. Не пугайтесь, не смущайтесь, от небесного Отца я пришел с великой тайной вам возрадовать сердца. Милость людям посылает сам Христос, Владыка Царь, грешный мир спасти желая, сам себя Он в жертву дал. Он жертву дал. Ночь тиха над Палестиной, спит усталая земля. Горы, рощи и долины скрыла все ночная мгла. Две тысячи лет прошло с той ночи, как родился Бог, и земля наконец обрела мир. Теперь Он с нами среди тревог и суеты, всегда в наших сердцах, и мы можем обратиться к Нему в молитве. Мы помним о том, что мы помним эту историю, которая сейчас скрывает наши души и сердца. Мы помним о том, когда мы поведали любовь и правду Божества, Он каждый год рождался вновь на праздник Рождества. Давно погасла в зимней земле воскресная звезда. Мы не забудем о земле рождения Христа. Вначале было Слово. И Слово было у Бога. И Слово было Бог. А дети, но уже мы знаем много о любви великой Бога. На земле грехи царили, очень плохо люди жили. Все дрались и воевали, но всегда чего-то ждали. Ждали, что придет Спаситель, всех недобрых примиритель. Было долгие ожидания, и все устали. Но Господь любил несчастных, на путях земных, опасных. Велика Господня милость. В мире чудо совершилось. Мрак ночной надолго ложился. В эту ночь Господь родился. Мать достала полотенце спеленать Христа младенца. И пещера, где ягнята, стала радостью богата. В Вифлееме люди спали, ни о чем, о том не знали. В небе звездочки, как свечи, пастухи, посмея вечер. Вдруг все небо осветилось, Божье воинство явилось. Возвестить о Божьем чуде, чтобы радовались люди, пели, слава Богу вышли, на земле не будет лишних. Мир, любовь, благовение примет каждое селение, в светлой радости и вере пастухи пошли к пещере. Господу нашему песенку споем, славу Спасителю дружно воздаем, и земля, и небо, пойте, Богу, пойте, радостью великой сердце успокойте. Ангельские силы скрыты небесами, землю обнимите, пойте вместе с нами. Христос рождается, славите, и в родстве спасен людской, и сердце загорается любовью неземной. В одну из радостных ночей Господь Иисус родился. Он тот, кто искупил людей, ведь без Него во тьме своей мир этот заблудился. Для всех, кто верит в Христа, и ночью свет сияет. А это наш для нас свята, да будет радость всех чиста. Иисус здесь пребывает.
Пусти его и ты в свой дом, он в сердце обитает. Он статус строить хочет в нем, обогатит того плодом, кто в дом его пускает. Мы не взрослые, а дети, но живем всегда во свете. Пусть небеса свет над всеми будет здесь, как в Вифлееме. Звездочка рождественская, счастье будет вдвоем. Поздравляем с праздником, светлым Рождеством! Смирно, ладно, злато.
лучший дар земли. Господу Богу мы нашему принесли. Да, я помню, что первыми узнали о рождении младенца пастухи. Пастухи пасли стада возле горной речки. Небеса зажгла звезда золотой свечкой. Вдруг явился ангел Божий и благую весть принес. Ему в ясли положу. И яркая звезда горела на небосводе в углу. Вся добрая земля хотела склонить колени под Христом. А как должны мы поступать, чтоб Господа не огорчать? Иисуса мы должны любить, любви Господней вечно жить, любить родителей, родных, всегда заботиться о них. Вы верно знаете Писание, Господь нам Сына подарил, чтоб через тяжкие страдания
Он зло добро лишь победил. Добро все злое победит. Иисус нас научил всегда в душе своей хранить все то, что нам Господь научил. Ну, ребята, нам пора. А вас, наверное, ждет игра. Сейчас поиграем. Игра на внимание. Рождество – это светлый, радостный праздник. Мы наряжаем елку, украшаем ее макушку сверкающей звездой, зажигаем на ней разноцветные фонарики. А сейчас, внимание, игра называется «Чего на елке не бывает?». Если я скажу, назову игрушку, которую мы всегда вешаем на елку, то вы все скажете дружно, тихо, не крича, а тихо скажете «Да». Яблоки и шишки. Нет. А почему? Вот такие шишечки есть красивые. И яблочки тоже можно маленькие повесить. Что ты поднял руку? Тихо, послушаем, что нам говорит. Слушаем Мишку нашего. Так, скажи. Новый год придумали у немцев. И они сначала елку украшали апельсинами. Молодец. Знаешь историю украшения елки. Апельсины бывают, они же яркие такие, да, оранжевые. И красиво смотрятся, небольшие. Елку не сломают, но украсят. Молодец. Колины штанишки. Это уж точно нет. Вкусные конфеты. Да. Да. Свежие газеты. Нет. Молодцы, ребята. Я вас поздравляю с Рождеством. И вас, и ваших мам, бабушек. Желаю всем вам здоровья, счастья и успехов. Мы украсим елочку яркой звездой, а плетем на елочку нитью золотой. Как красив на елочке праздничный наряд. На ее иголочках огоньки горят. И на сердце сладостно, весело, светло. День сегодня радостный, Христово Рождество. Поздравляем с праздником! Хотим вам пожелать здоровья, счастья, радости и Божьей благодати! Елочки красив наряд, огоньки на ней горят. Ведь сегодня торжество, светлый праздник, Рождество. Будем петь, веселиться, возле елочки кружиться. Ведь сегодня торжество, светлый праздник, Рождество. Стали у елочки дети в хоровод. Праздник рождественский с нами целый год. С новостью по небу ангел пролетал. Радуйтесь, радуйтесь, ангел призывал. Скажи.
Но на тебе нет цветов. Своими иголками ты можешь уколоть младенца. Никого, одна я одинока. Ночь тиха, звезда зовет, горит. Все ушли, все поклонятся Богу. В святой пещере радостно спешат. Колючая, забытая я елка. Мне нужно остаюсь в своей глуши. Цветы правы, я за младенца. Только здесь помолюсь тихонько от души. И блеснули, зажигаясь на ней бриллианты скорбных слез, и обернулся, улыбаясь ее сиянию Христос. И с этих пор Христовой елкой она зовется у людей, и блещут скромные иголки в огне рождественских свечей. Елочка, елочка, какая ты красивая! Мама. Самая красивая, это тебя Бог украсил. Елочка, сияйся! Чудо Бог сотворил! Теперь отныне и навеки любить и будет славить тебя и украшать. Рождество – великий праздник, Рождество – благая вещь. За людей рожден заступник и спаситель всех нас есть. Души поздравить вас, мира, счастья и покоя каждый день и каждый час. Рождество, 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 Рождество.
радость.